Доброго дня! Це проект Легітимні. Я Гаяне Одувенко, і сьогодні ми будемо обговорювати роботу пленарного засідання міської ради, яке відбулося 27 січня, в тій її частині, яка найбільш викликала цікавість у суспільстві. Зокрема, це питання так званих соціальних ініціатив мера та провальне голосування по системі «Прозоро». До нашої студії завітали депутати міської ради і голови фракцій. Це Микола Колесник, партія Укроп та Віктор Артюх від опозиційного блоку. Здравствуйте, кри І перш ніж перейти до обговорення, я пропоную вам переглянути відео. Юрій. Да. Перше питання до вас. Чому ви не підтримали соціальні ініціативи мера? Ми, во-первых, розбирали всі 125 питань на фракції. Там, де соціальні ініціативи винесені віддільним питанням, вопрос питання і є соціальна ініціатива, uh -huh. та, точники, діти, питание в школах, ми за нього проголосували. На сесії, якщо б ви показали ще один сюжет, я звернувся до Юрія Григоровича з просьбою не ставити в один вопрос. реконструкцию площадь освобождения, обрезку кустов, обслуживание часов, строительство пляжной зоне в километре от Арселор Миттл практически в промзоне, а там стартовая стоимость 14 миллионов, с доп. работами до 40 миллионов и на 800 тысяч помощь оточников. Поэтому я предупредил, там, где в пакетах включены миллионы, по, наш, по Мнению нашей фракции на сегодняшний день не актуальны, но включены социальные пакеты. На следующей сессии я попросил разделить социальное направление от строительства, от благоустройства, от строительства собачь, питомника для собак, для бездомных животных на 46 миллионов от социалки. Тогда, мы будем... тогда я сразу объявил на сессии, что тогда голосование будет намного результативнее. Потому что там, где у нас возникают вопросы... Тем более вопросы, которые возвращают нас к бюджетным выделениям средств 12, 13, 2014 годов, и есть масса вопросов. Ваша мы не позиция... будем это голосовать. Да, ваша позиция, зрозумела. Дякую. Mm. Виктор Михайлович Ваша. Ну, я хотел бы обратиться прежде всего к дорогим криворожанам. Мне очень приятно встретиться с вами в телевизионном эфире, хотя мы каждый день встречаемся с вами в рабочем порядке, в явочном порядке, так сказать, на различных объектах, на улицах нашего города, на предприятии с отчетами перед избирателями, ну и с теми людьми, которые приходят на прием к нам, как депутатам городского совета. Но прежде всего хотел бы сказать, что в наше непростое время очень серьезно идет снижение жизненного уровня не только Крыворожан, а в целом в нашей стране. И уровень минимальной обеспеченности постоянно, так сказать, снижается. Поэтому, понимая это, Сесія, яка состоялась 27 января, була направлена на рассмотрение і рішення соціальних вопросов, які в значительній степені могли б снизить уровень бідності горожан. Але чому ці питання стояли в одній папці, йшли на голосування? Не, ну я бы не сказал, что они в одной папке, они были разделены, так сказать, каждый вопрос стоял отдельно, вот, поэтому голосование происходило по каждому вопросу отдельно, вот, и можно было каждому депутату, так сказать, определиться, в зале задавались вопросы, когда нужно было разделить эти вопросы, и они разделялись, и голосование происходило раздельно. Вот. Поэтому я хотел бы акцентировать внимание наших жителей нашего города на том, что с учетом постановления 25 ноября э, прошлого года под номером 1024 Кабинета министров Украины резко было снижено бюджетное финансирование с государственного бюджета по ряду так сказать, социально направленных э, категорий. Это прежде всего здравоохранение, народное образование, ну и ряд защищенных Это социальных... на местный бюджет. Да, да я ты... хотел бы остановиться uh -huh. просто более конкретно, потому что так сказать, значит, сегодня идет и рассказы, и разборы, и средства массовой информации, и депутаты, и люди интересуются этим вопросом, потому что ну, ситуация действительно сложная, непростая. Прежде всего, смотрите, значит, был резко снижен уровень бюджетного финансирования на койко место в лечебных учреждениях. В связи с этим нам в городе надо было сократить 1392 койки. Это более полторы тысячи врачей и медперсонала, которые обслуживают. Это... Значительна, так сказать, значит, от да, Так, це все зрозуміло. Але от власне коли держава знаходиться в такому стані, та і місто, коли на місто лягло такий додаткове навантаження на міський бюджет, чи варто чи доцільно зараз просто взяти і з бюджету роздати ці 50 мільйонів да, гривень? Я, я хотів би так сказать, ну в якій-то степені поправити вас і розшифрувати uh -huh. все то, з чого я починав говорити. Это по лечебным учреждениям. Нужно было бы сократить 2214 медицинских работников. Важно это или не важно? Важно. По среднему образованию. 26 школ в результате недофинансирования по тем старым нормативам, которые были заложены в бюджетах прошлых лет Кабинетом министров, мы можем закрыть 26 школ или ограничить э, приход в учебное заведение среднее учащихся? Нет, не можем. Более того, система профессионально-технического образования, которая финансировалась полностью с государственного бюджета, полностью было исключено финансирование. А это 13 училищ. Это 1600 преподавателей и обслуживающих персонала. Это 7000 учащихся. И как правило, значительная часть этих детей или подростков, которые учились, это были с малообеспеченных семей. Таким образом, вот здравоохранение, средние школы, профессионально-техническое образование, они как выпадали с тех общих правил, которые были, сложились на протяжении многих лет в городе. В результате депутаты, и мы благодарны так сказать, всем депутатам, которые с пониманием отнеслись к инициативам мэра Юрия Григорьевича Вилкула, Подіржані і виділили 115 нагадаю, мільйонів для того, щоб закрити бреш в государство. Я, я нагадаю, що разом з опозиційним блоком голосували також і колишні радикали, і колишня партія Батьківщини в місті Кривому Рогу. Ми їх запрошували до нас, але на жаль, вони не змогли прийти до нашої студії і пояснити свою позицію криворісця. І ще один спірний спірне питання минулої сесії це. Що стосується м, системи Прозору, її провалили. Давайте подивимося. Відео та сьогодні впровадження прозорцев не політичне питання. Це дуже просте якісне рішення, яке конкретно допоможе нам виконовити гроші нашу міського бюджету. 26 октября ми всі, ще працюємо по закону України про відкритість використання публічних коштів, і 26 октября на таком электронном государственном модуле, как ЕДАТА, мы регистрируем абсолютно все закупки. Как тогда Михайлович, да. решение не поддержим? Ну, я бы сказал так, что для того, чтобы принять решение, надо немножко пространнее изучить ситуацию. Мы на заседании постоянной комиссии даже не то, что мы там проголосовали против, мы отложили до уточнения ситуации. Что это? это? Нет, нет. На сегодняшний день существует несколько электронных площадок для тендерных закупок. Люди пользуются, предприятия пользуются, в том числе бюджетные организации и небюджетные. Вот, поэтому мы считали необходимым. Первое наличие аналитической записки, в которой бы было, так сказать, рассказано, что, как и когда. И второе, ну, возможно, так сказать, сравнительной таблицы преимуществ и недостатков этой системы по сравнению с другими. Если это бы было, я уверен, что можно было бы рассматривать а этот вы вопрос, да? да, очевидно вы, вступили. рассматривать вопрос и понятно было бы для депутатов и для жителей города, и всех, да, кто да, пользуется. Да, этим. Да. Мы общаемся с представителями Прозора угу. Днепропетровской области. Мы изучали вопрос. Э Господин Морозов, когда выдвигал вопрос, ставил на сессию, я выступал в сессионном зале, я сказал, что нужно было, поддержу, провести ну, да. более разъяснительную работу, Конечно. провести мастер-класс, дать аналитические записки, ознакомить депутатов, не только одну комиссию, Конечно. ознакомить Конечно. всех депутатов, «Желтые воды» работает. Днепропетровская областная администрация работает, Кривой Рог работает. И тот пример для представителя оппозиционного блока, Мариуполь, оппозиционный блок, это базовый город для оппозиционного блока, практически 100% проголосовал за систему Прозора. Нужна была хорошая презентация. Я думаю, мы все этим займемся. Преимущества очевидны. Угу. Преимущества очевидны, тем более с осенью, система будет передана в государственное управление. Есть цифры, экономики. Я сейчас не буду в детали да, углубляться. Да, Мы будем работать для введения этого механизма для закупок в городе Кривой Рог, в районы. Это придет. Это просто эволюционный процесс, который нужно было обработать всем. Но в чем плюс вынесения этого вопроса на сессию? Мы У -у -у. увидели мнение демократичное и в оппозиционном блоке. Те, кто были более да. ознакомлены, не скажу, что это раскол, они mm -hmm. проголосовали. Те, кто не знали, да. А вот эти выступления, которые вы продемонстрировали, ну, люди абсолютно не в теме. Вот женщина выступала, на более-менее, они попытки mm -hmm. делали. А вот э, молодой человек, особенно там была реплика из зала, что это система Коломойского, по-моему, из бюта бывшего нашего, mm -hmm. опа-бюта теперь, то это, знаете, ну, такой дремучий вброс Абсолютно Мне бы хотелось хотілося избавиться от таких вещей на сесії. Ми повинні бути прагматичними, разговаривать языком цифр, не політики, убрать емоції і делать все, для того, щоб економія деньги для кривого кривової. Я рога. вам ще хочу ще раз да. запропонувати переглянутим відео. Ми вийшли на вулиці, і запитали в наших криворістів, що вони взагалі знають про електронні системи. Сістема електронних госзакупок прозора. Уже не слышал. Не слышали, да? О, система прозора, конечно. Это мы слышим, это мы приветствуем. Да, мы должны присоединиться к, этому, к этой системе, потому что все должно быть в электронном, все должно быть честно. Мы должны быть европейской страной, которая не стыдно смотреть в глаза своим столоплательщикам. Да, это то, где публичные закупивли. То есть, когда государственные деньги, мы будем уже более публично смотреть и везде ты, ты поддерживаешь эти два проекта? Да, конечно, но ну, я думаю, это единственная борьба с коррупцией, потому что нужно сделать так, чтобы ник, никакой человек не мог не имел возможности непосредственно влиять на принятие решений тендерных или денежных закупок. А о системе Прозора слышали? Нет. Да, слышала. Как mm -hmm. вы относитесь к этому проекту? Поддерживаете его? Я поддерживаю, да. Тоже первый раз. Не слышали. Нет. Ну, слышала. А как вы относитесь к этому проекту? Поддерживаете его? Если он будет действовать так, как говорят, то я, конечно, его поддерживаю. Однозначно. Ну и еще и надеюсь, что оно все-таки будет действовать у нас. Я не знаю, что оно такое. Не слышали, да. Тоже интересно. Можно посмотреть. Вы поддерживаете конечно. Такие проекты? Да. Тоже. Так оно конечно. провалилось там все. Провалилось. Ну а вы слышали такое? Ну, слышала, ну, конечно, по телевизору показывали, а что тут. А вы поддерживаете вообще такое прозора. Прозоры Прозора. Прозоры, поддерживаем все. Да. Здорово все поддерживает. здорово. Да. Виктор Михайлович, от, а сейчас с как можно проследовать вообще использование бюджетных коштей? Это возможно Ну, для того и создана, так сказать, система управления территориальной, это избранные депутаты, постоянные комиссии. И что касается контроля за исполнением бюджетных средств, они расписываются непосредственно покажем отраслевым направлением Депутаты в постоянных комиссиях могут так задавать вопросы Устно, письменно, для того, чтобы подготовить конкретную такую справку по бюджетному финансированию, использование этих денег в количественном выражении mm -hmm. на те объекты, которые предусматривались утвержденным бюджетом на текущий год. Поэтому система. Однозначно она отработана на протяжении многих лет, ее никто не меняет. Единственное, у нас должна быть корректность во всех, так сказать, вот депутатов, вот, и не стремиться к тому, что сразу назначать комиссии, там, проверять всех и так далее. Я думаю, что это лишнее отвлечение времени и труда многих людей, в том числе и проверяющих, и тех, кого проверяют. Сначала нужно пройти и познакомиться непосредственно в отделах и управлениях из полкома. Никакие вопросы не запретны, все вопросы, так сказать, доступны. Поэтому это однозначно подтверждалось и мэром города Вилкула Юрием Григорьевичем, и Добрый. председателем постоянных комиссий. Я думаю, так мы будем действовать. Угу. И я еще хочу обратить внимание, что на видео депутат Наталья Шевченко... В своєму виступі щиро не розуміє, чому ставлять на голосування систему Прозоро, адже з 26 жовтня, за її словами, так функціонує дата в місті. Власне, це питання та інші питання, які озвучувалися на сесії міської ради, ми попросили прокоментувати заступника міністра економічного розвитку і торгівлі Максима Нефіодова. Це приблизно таке ж питання. У нас є автобус, навіщо нам потрібні школи. дата, це система, яку розробляє Міністерство фінансів для того, аби відстежувати платежі державного казначейства. Прозоро це система електронних закупівель, яка дозволяє проводити анонімні аукціони, казати навіщо потрібні електронні закупівлі, якщо ми простежуємо е платежі казначейства. На жаль, це демонструє ну дещо неповну об'єднаність е -е, депутатів із, з тими реформами, які відбуваються в країні. Ви реєструєтесь в системі, як бізнесмен, ви подаєте свою пропозицію на тендер, після чого відбувається анонімний опціон. Замовник не бачить назви компанії, які прийшли. Він бачить тільки компанії один, компанія 1, компанія 2, компанія 3. Навіть якщо він хотів би віддати перевагу якомусь комп... улюбленому, так би мовити, постачальнику, який належить його куму свату брату. Це фізично неможливо, оскільки він не знає, хто до нього прийшов. Так само він не може і дискримінувати потенційних учасників, відмовивши їм в участі в торгах. Зараз середня економія в системі перевищує 12% від бюджету закупівлі. Чи є випадки, які система сама по собі не може перескажати, звичайно, це так і саме для цього працює ризик менеджмент саме для того, аби е, і депутати, і журналісти, і борці з корупцією, і кожен громадянин в прямому сенсі слова сидячи з ноутбуком на дивані, може побачити дивні випадки. Так, наприклад, система ризик менеджменту дозволяє знаходити такі дуже дивні тендери, наприклад, з часом постачання 15 хвилин. Ну коли зрозуміло, що це завуальована умова, за якою це віддається комусь, хто вже? Стоїть у вас за двери. Закон 3559 про публічні закупівлі, який зобов'язує починаючи з 1 квітня 2016 року перевести всі закупівлі в Україні в електронний вигляд. З 1 квітня в обов'язковому порядку переходять центральні органи влади і великі державні підприємства. З 1 серпня переходять всі інші замовники. Тому вже починаючи з вересня, абсолютно всі закупівлі в Україні будуть відбуватися в електронному вигляді. І часу залишилось дуже Багато, кілька місяців, і тому ми щиро радимо всім підключатися, навіть, навіть тим, хто дуже неощадливо ставиться до коштів громади, і абсолютно не має ніякої мотивації економії, але підключатися і дивитися, хоча б з тієї точки зору, аби 31 березня у вас не стався колапс. Дело в тому, що печально. и министр, и его заместитель Федор и Абрамович, они подали в отставку именно из-за того, что Каноненко, господин Каноненко был обвиненными в давлении именно для коррупционной составляющей по бюджетным предприятиям, по государственным предприятиям, на лакомые куски денежные потоки и все, в принципе, запомнят вот, ушедшую команду экономического блока из Кабмина. Система Прозора, она рано или поздно будет. Она будет. Но мы, да, мы да. Да. Я хотел бы сказать, что пока в верхах там, выясняют законодательную базу, правильность, неправильность, экономичность так сказать, этих вопросов, мы, народ, депутаты так сказать, местного уровня, депутаты городского совета, должны объективно смотреть на реальные вещи. Полезно или не полезно? Есть практика уже используя или нет? Однозначно же, записано нигде ни в одном документе, что с такого-то числа, да, есть ориентировочные сроки. Вот, но если есть разногласия в министерстве mm -hmm. экономики и торговли, когда уходят министры и их заместители... Они это, не за прозора да, уходят. Да. Не, ну вообще, так сказать, значит, ну в том числе... Они за тех, кто не хочет прозора, уходят. В том числе и комментарии, так сказать, значит, специалистов, которые сегодня говорят, это говорит о том, что нет едино... единости мнения. Поэтому мы должны внимательно изучать Делать выводы, но ну, а так скоро поспешно, как вот правда сегодня Николай Юрьевич говорил, что ну пришли, предложили и толком никто и не знает. Вы можете на Мариуполь да. сориентироваться, не ставьте да. команду да, Ахметова да, да, и их действия под сомнение, это крамола в оппозиционном мы, блоке. Мы никогда ничего не ставим, так сказать, под сомнение, мы реально изучаем ситуацию. Я в свое время, так сказать, долго работал ну, с аналитическими документами и всегда привык смотреть в колонке цифр «было», «есть», «будет». будет где мы были, где находимся и куда идти. Вот, вот этот мой, так сказать, mm -hmm. подход. Так, разумеется. Вот, здорово. Да. Вы спросили, что нужно для того, чтобы криворожане понимали, что происходит. Да. А это нужно коммунальным СМИ, Червоному, Гернаку и Рудане не заниматься политическим убийством, а действительно показывать и проблемные вопросы, которые в городе происходят, mm -hmm. и про систему Прозора, то, от чего зависят чтобы они получали не 500 гривен, они получали дополнительные деньги от экономии этих закупок в бюджет и получали адресное решение своих проблем. И пускали нормальных депутатов, все, а у нас депутаты все нормальные, у нас нет ненормальных депутатов, в свой эфир. Потому что на сегодняшний день есть немножко северокорейский перекос работы коммунальных СМИ. Я не могу попасть на Рудану только в судебном порядке на выборах. Ну, то дякую, що приходите до нас. Дякую вам за цікаву дискусію. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нас гостях були так, быстро, депутати да, я міської, міської ради. Ну да, <світ> да. У них, побщада у ефір. Врім у нас да? час та на жаль він швидкоплинний. От я дя дякую вам, що завітали до нас. Нагадаю нашим глядачам, що в нас в гостях були е депутати міської ради е Микола Колесник та Віктор Артюх. І, а ви будьте активні, контролюючи легітимних. Дякую, дорогі кривораджані. До наступної зустрічі. Удачі. До свидання. Да мало так, так сказать. Так Понимаешь, мало... два говорящих человека, которые могут говорить по часу каждый.